Всем привет еще раз. И вот мы уже на развале занимаемся. Все быстро, оперативно. Ребята нас здесь принимают не очереди, как говорится, по-дружески. Быстренько берут машину в работу. Помогают нам, как говорится, улучшить сервис для клиентов. Вот так вот делаем красиво. Всем привет еще раз. И вот мы уже на развале занимаемся. Все быстро, оперативно. Ребята нас здесь